Деревце. В деревянном месте все играют вместе. Здесь живет лошадка. Лошадка и Гу-Гу. Рядом с ней собачка. Собачка Гав-Гав. Тут живет кошечка. Кошечка Мяу. Немаленький слоненок. Слоненок Ду-Ду. И даже поросенок. Поросенок Хрю. В деревянном месте все играют вместе. Сегодня хорошая погода, и деревяшки весело играют на лесной поляне. Вот поросенок Хрю. Он прыгает по лужам. Кошечка Мяу любит играть в догонялки. Маленькая кошечка мяу-мяу-мяу. Маленькая кошечка кис-кис-кис. Нежусь я на солнышке мяу-мяу-мяу-мяу. И смотрю на всех я мяу-мяу. Смотрю я сверху вниз. А это лошадка. Она увлеченно жонглирует шариками. Иго-го. Кто стучит копытами? Иго-го. Кто так ловко прыгает? Иго-го. Хвост и гриву на бочок. Вправо, влево, скок, поскок. Посмотри, бежит лошадка. Это дерево выглядит очень печальным. Что же с ним произошло? Что случилось с деревцем? Что случилось с деревцем? Что случилось с деревцем? Деревце грустит. Почему у деревца? Почему у деревца? Почему у деревца очень грустный вид? Гав-гав. Что же привез Гав-Гав? Это градусник, и можно измерять температуру. Лопатка, ей можно копать. Это трубочка, ей можно послушать, как больной дышит. Чем болеет деревце, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Чем болеет деревце, хрю-хрю-хрю-хрю-хрю. Как помочь нам деревцу, гав-гав-гав-гав-гав. Как помочь нам деревцу, и-и-и-и-и-во-во. Так что же из всего этого поможет деревцу? Может быть, слоненок подскажет? Ду-ду. Смотрите, что увидел немаленький слоненок. У деревца сломана веточка. Правильно! Деревцу поможет пластырь. Деревце зеленое больше не грустит. Помогли мы деревцу веточку спасти. Как хорошо, что есть цветы. Как хорошо, что есть деревья. За ними можем я и ты ухаживать, поверь мне. Как хорошо, что есть друзья. Товарищ верный, то, что нужно. Ведь от любой беды тебя всегда укроет друг.